Привет! Сегодня начало второго теста. В отличие от первого теста этот будет 100% правдив. Сейчас я расскажу почему. Вот у нас уже установлены у меня две солнечные батареи. Как видим, угол установки один и тот же. И правда заключается в том, что у нас солнечные батареи подключены к двум совершенно одинаково откалиброванным ваттметрам, Как видим. На первом у нас напряжение 11.28 и на втором 11.28. Потоку они откалиброваны одинаково. Осталось только сбросить напряжение, подключить солнечные батареи одновременно и дальше будем наблюдать то, что у нас уже в итоге получится. Использовал для настройки одну солнечную батарею всего, чтобы у нас данные были одинаковые по току и по напряжению. Кстати, потом как-нибудь отдельно запишу ролик, как откалибровать вот такой мультиметр, ваттметр. Это вот, не смущайтесь, то что он без корпуса, просто он в отличие от предыдущего показывает идеально, то есть восстановленный он у меня но они работают сто процентов оба одинаково и ну, все пожалуй приступлю к сборке следующим образом вот подключим две батареи а вот это у нас поликристалл вот это монокристалл кстати обращаем внимание на контакты сожалению, был плохой контакт. Сейчас я перекручу. Странно вроде. Все нормально. Вот из начала старта теста, да, вот пока я не сбросил, видим, что поликристалл у нас вырвался вперед. Первый тест, я считаю, просто показательным, но внимание его не стоит ставить из-за того, что приборы точности были не одинаковы. Данный тест показывает, что поликристалл работает эффективнее на первых стартах. Итак, сброс. Это мы убираем клемму плюсовую или любую от аккумулятора. Берем проводульку любую. Все обнулили. Далее устанавливаем обратно клемму и даже несмотря на дребезг у нас съем происходит одновременно со всех одинаково в данном моменте все сброшено все стартануло поликристалл рулит монокристалл вот этот поликристалл вот этот так как сейчас уже вечер и как раз пасмурная погода солнце находится в дымке поэтому мощность мала Мощность батареи составляет с поликристалл 9,2 ватта, с монокристалла 8,6-8,7 ватта. Завтра в это же время тест закончится и подведем в итоге полученный результат к своему логическому совершению, так скажем, мы будем уже точно знать, что у нас рулит, а что нет. Угол установки у солнечной батареи правильный на закат ориентированной батарея вот вечером пойду еще траву вот здесь вот с краешку уберу чтобы утром тест был более точный а пока что все последний видео обзор такой как видим время у нас сейчас восьмой час Поликристалл выдает до 200 миллиампер А монокристалл ничего не дает. Пока что у нас лидер. Так, смотрим. 0,605. Поликристалл и 0. Да, давай, давай, давай. 0,631. Пока что моно выигрывает с небольшим отрывом. Ну, видимо, есть разница. Пока что. Как солнца, видим, нету вообще. Вообще-то уже вечер. По идее мы ну, где-то вон там должно быть. Вон там село. Или вон там село. Но его уже нету. На сегодня это все.